Здравствуйте! Сегодня мы создадим вот такую очаровательную заколочку. Не более чем за 10 минут. Справится с этим практически каждый. Я напоминаю, что материалы, которые мы будем использовать в данном мастер-классе, вы можете приобрести по ссылкам под этим видео. Приступим. Берем кусочек глиттерного фоамирана размером 2 на 5 сантиметров. Складываем его вдоль пополам и проклеиваем по краю, оставляя середину не склеенной. Вот таким образом. Склеиваем всю полоску и нарезаем ее на тонкую бахрому. Не дорезая до конца примерно 1-2 мм. Получаем вот такую гармошку. Теперь скручиваем полученную гармошку в плотную улитку. Капаю клей на начало отрезка и плотно закручиваю. Далее фиксирую в конце всю поверхность. Придавливаю, даю клею высохнуть. Получаем вот такую серединку. Берем кусочек фоамирана, я использую зефирную. Любую окружность у меня это блюдце, 11,5 сантиметров. Прикладываем, обводим зубочисткой. И вырезаем. Из полученной окружности мы будем резать спираль. Ширина витка должна быть 1,5-2 сантиметра, не больше. Просто по кругу нарезаем, не доходя до конца. В конце оставляем небольшой пятачок, он нам еще пригодится. Вот такой. Если получились острые углы, мы их срезаем. Получаем спиральку. Теперь край этой спиральки мы отрезаем, острый кончик прикладываем к нашей середине, капаем капельку клея в начале и накручиваем на нашу серединку полученную спираль. Повторю, что клей использую только в начале и в конце. Накручивая нашу полоску, стараемся, чтобы поверхность получалась плоской. Докрутили до конца, отодвинули пятачок и проклеили полученную поверхность. Теперь накрыли эту поверхность пятачком. Вот так. Придавили или немножко подержали. Выступающие сзади краешки можно срезать ножничками. Получили вот такую улитку. Берем небольшой кусочек зефирного фоамирана и вырезаем произвольные листики. Капаем капельку клея на краешек листика и приклеиваем с тыльной стороны улитки. Наша заколочка практически готова. Осталось только прикрепить основу. Берем основу, намазываем клей и прикладываем. Придавили, подержали. Вуаля, наша заколочка готова. Творите на радость. Всего вам доброго.